Так вот, безнадежные ученики, я ваш новый инструктор. У меня никто не провалится, если останется жив. Учтите, эти 4 недели обучения будут худшими в вашей никчемной жизни. Ваши позвоночники сломаются, зубы выпадут, глаза нальются кровью. Мамочка, я боюсь. Вы выйдете из этой школы, умея водить, или вас вынесут отсюда в авоськах ваших бабушек. Все должны выполнять мои правила. Правило первое — не болтать. Да, но ведь... Второе — никто не должен есть в классе. Кто-нибудь из вас хочет конфетку? Я бы съел одну. Бери любую. Тебе вкусно? Я ничего вкуснее в жизни не ел. В моем классе есть запрещено. У кого из вас теперь хватит мужества остаться в этой школе? Похоже, ты храбрец, губка.